хорошо, начнем с вас. Скажите, что у вас было? У меня ноги болели, они перестали болеть, и я себя чувствую намного лучше, но самое главное, это была такая загрузка у моего ума, я так чувствовала, что вот просто перезагрузка компьютера. И настолько я пропиталась этим, настолько наелась духовной пищи, что я кушать не хочу, я ничего не хочу, настолько насытилась, и идет процесс, идет и идет развитие, я не знаю, оно процесс идет, много чего в организме, я чувствую, что еще будет даться тебе знать много чего. И зубы, я приехала сюда зубы лечить, чувствую, как идет работа с зубами. Вы Чувствую работу во всем почувствовали, организме. что даже в зубах начинает что-то Да, меняться? да, все меняется, все меняется. Я чувствую, как идет еще процесс. И я очень благодарна, я Слава знаю, Богу. что Вы из еще Франции будет, приехали, слава да? Богу, да. Супер, аллилуйя, слава Господу. Мы приехали подружкой, и, Да, да, и мы тоже видели свидетельство, она была в аварии, у нее были мигрени, и во время служения у нее боли уходили. Да, там был процесс, она то приходит, то не уходит, но ей становилось лучше, лучше и лучше. И то, что врачи, это Франция, знаете, как в Европе все-таки медицина, она получше, чем у нас. И если там ей не могли помочь, эти французские эти айболиты, то сила Божья начинает ее менять. И мы, ее сейчас нету, когда я... есть она. Я, извиняюсь, я хочу рассказать. Я приехала сюда, как зашла, вроде дома согласилась, что я еду, все нормально. Только зашла в зал, я не верующая, я не верю Богу, я не буду здесь сидеть, я атеист, и все, и сидит, и мне бубнит. А под конец уже вчера она уже хочет мужа сюда привезти, она уже настолько хотя она ничего не понимает, но она поняла, что тут что-то творится, что тут есть Иисус реален, что она уже хочет мужа привезти сюда, и она уже чувствуется, что меняется ее мышление, меняется ее... Друзья, это вообще... Представьте, даже человек сидит, ничего не понимает. Все, он русский не знает. И она сидит, смотрит на всех глазами, когда всех там исцеление. И она, что такое? Но Божий Дух проник. И он делает даже без слов, что у нее поменяло сердце. Что у нее шло и желание, знаете, такое атеистическое, как дух антихриста, знаете, там не то. И вдруг у нее что-то изменилось, и она начинает верить Богу. Без слов. Понимаете, это вообще чудо. Это Божье присутствие. Только так может это объяснить. Ее терпение, вот высидеть тут 2 дня целый день, сидеть и слушать. Не понимая ничего. Я знаю ее характер, знаю ее неусидчивость, знаю, что она бы так не смогла. Это только Бог так действует, только Божья слава, и вся слава Богу. Аллилуйя. Супер. Да, что у вас?